итак, ну, в принципе, здоровался. Мы находимся уже на объекте. Это вот главный вход. То есть тут вы видите гермодверь. Вот, больше моей ладони, руки вообще. И она тяжелая. То есть эта гермодверь защищает жителей убежища, которые пришли оттуда, из запасного входа, защищает от ударной волны. То есть, по идее, ее закрывают. Вот эта хрень тоже. Вентиль прокручивается. И жители сидят все спокойно в убежище 2 дня. Потом за ней находится еще один проход. Я тут не пойду, тут я слазил, и тут эту дверь фиг отодвинешь. Вот. Тут у нас входная зона, вот выход, ну по идее выход, это запасной выход в убежище. То есть вот вторая гермодверь, которая тоже закрывается по идее. Ну, и вентиль не прокручивается до конца. Стоят стулья, где должны были сидеть члены гражданской обороны. Стоит обычная такая решеточка, которая закрывалась после гермухи. Вот так вот, чпонька, и все. И вы зачищены от всего вообще. То есть дальше у нас идет основная часть убежища. То есть тут уже много теплее, кстати. Есть трубы, которые качают воздух в убежище. Вот они повсюду тут проходят. Так, тут у нас... Тут... на самом деле сложно говорить, какие комнаты где стоят, потому что тут все уже... Света нет. Тут уже все, в принципе, ничего табличек почти нет. А вот остались это... всякие системы. То есть это, скорее всего, система для воздуха. Первая, которая качала воздух с поверхности. Вот. Всякие трубы идут, лампочка. Опять стул. Потом. Ничего. Тут у нас койки. На людей, примерно 600 человек точно влезет. Потом выход в подвал завода, под которым мы находимся. То есть тут тоже гермуха. Вторая. Бля. Ёб твою медь, поганый сквозняк, дверь закрыл, еще обосрался, что не вылезл уже. Ну вот, то есть, по идее, тут так же, как и на входе. Все так закрывается. И все. Потом, места, где должны были спать люди. Трехъярусная кровать, так скажем. Люкс, я бы сказал. Типа, берешь, садись такой, опа. Я снова ложусь. Вот, и таких мест до хрена. На самом деле ходить тут одному сыкотно, хоть и мы уже все проверили, тут ничего нет. Никого точнее. Так, ладно, сейчас тут у нас помещение. Она сломана, ёпту медь. Тут у нас фильтровая вентиляционная камера. 1. То есть... Сейчас, подождите. Так, извиняюсь, что я отошел от комнаты, где я вам рассказывал. Тогда что где-нибудь там. Короче, вентиляционная комната. Первая. Входим, и тут мы видим бардак. То есть трубы, которые гоняли воздух по убежищу, свет, которого нету. Система вентиляции, то есть вот эти аппараты, они качали воздух с поверхности. Он проходил через вот эти серые банки, это фильтры. Проходил через фильтры и отправлялся по вот этой трубе по всему убежищу. И вот это помещение давало тебе воздух, чтобы ты не задохнулся тут. Потом тут у нас хлама, то есть ящики. Дофига противогазов ГП. Всякие ГП-5, ГП-5М, ГП-5 обычный. Потом ящик с сгнившей сумкой. Погоди. Потом фильтры. Тоже много. Где это место, я не буду говорить, а то разворуете все. Вот, еще противогазы валяются. Дмитрий. Что? Вам еще сумку обещали. Точно, сейчас. То есть тут вот много чего валяется, фильтры, да. Вот мы тут планируем навести порядок для красоты. И тут у нас находится... Тихо, не плюйся тут, господи. Вот тут у нас система вентиляции, которая запасная. Вот опять вспомните, нет, то есть это вентиляция и запасной выход. По идее, тут можно было как-то качать воздух вручную, но я вам сейчас это скажу, потому что сам не знаю. Сейчас должен прийти человек, который знает.
А теперь, Дмитрий, покажите, где... Да подожди ты со своей сумкой. Так, идем мимо коек людей. Много коек. Тут вы спите. Находится запасной еще один выход. Да Андрей, блядь! Да хватит стучать, задрал уже. Еще раз постучился, я тебе по голове постучу этим молоточком. Извиняюсь. Я не жестокий, просто достал уже. Так, тут. Господи. Тут у нас еще один запасной выход. Вот, с гермодверью. Ручечка какой-то. То есть тут опять же решеточка стоит. Вторая гермуха. И выход на территорию завода. Вот. Если поднимем понятно, то мы поднимемся на завод. Но я не пойду, то что-то Господи. Идем дальше. Ну, тут пожарная часть. В случае пожара можно было бы что-нибудь там потушить, от песочек. Вот. Противогазы. Так, идем дальше по комнатам. Вот у нас дизельная. Там стоит гермодверь, если не зачем. Потом выключатель. Дальше у нас по счету идет просто один запасной выход из дизельного фильтра. Ля, чистый. Ля, чистый фильтр, на. Но это мне все равно. Нет, на. Андрей, это еще. Мое. Я нашел, значит, мое. А, ну. Тем более отсюда воровать ничего не стоит, это я просто взял. То, что мне одного фильтра не хватает для коллекции. Так, тут у нас запасные койки. Да, еще. И опять проход в дизельную. И там еще ГП-9. Ой, нет, там просто кусок резины валяется. Так, дальше у нас по счету опять ящик с противогазами ГП-5. Их много. Тут, вот сумка, вот она. Я тебе говорю, где-то сумку видел, я только... Тихо. Ну-ка, стой. Так, я прервался из одного человека. На самом деле, да, спокойнее тут ходить вдвоем, конечно, ну ладно. Так, давайте, да, поскольку я в этом крыле, покажу тут вам. Тут у нас ящики. Ну, камеры. Вот, ящики с ГП-5 и фильтрами, да, то есть, вот, видите, тут их хоть зуб-зуй много, и сохранили почти все. Потом туалет, я думаю, вам сортир показывать не надо, сами додумайтесь, я думаю, все их знаете. Тем более туалеты там сугубо советские. Так, тут у нас... Тут, видимо, система канализации. Чтобы не затонуть в своих отходах. Тут все это. Так, что? В той стороне туалет женский. Причем туалеты, на удивление, они находятся выше. То есть немного выше, чем сами помещения. Я даже знаю почему. То есть, по идее, в туалетах вообще под вот этим местом, где я хожу, по идее, находится канал такой, вон там даже ящик виден от него, да? Наверное, плохо, но видно. То есть тут, по идее, в туалете, под туалетами находится огромный резервуар. Пустота. Куда в случае чего? Ну, не в случае, а просто смывается все ваше отходы и идет в ту комнату, где я уже был, и входит на поверхность. Так, тут у нас, видимо, Дима пришел, это еще один человек. Так, тут у нас штаб гражданской обороны. Помещение, где должны были сидеть высокие умы гражданской обороны и говорить людям, что надо делать. Типа, куда, когда выходить и так далее. План завода. И 2 столика, где они сидели, справочник абонента, телефоны, секретарь главный. Потом посмотрим. Так, ну, в принципе, пока их в штабе, вот, главный штаб гражданской обороны еще, так что тут всякие сигналы оповещения гражданской обороны. Да, видимо, Дима пришел. Тут у нас помещение для класс ГО он называется. Тут у нас пару шкафчиков таких вот. Они пустые. Тут вот валяются остатки чего-то. Респиратора как факты и ППХ для учений. Защита это средства индивидуальной защиты. Как они? Сейчас, стоп. Андрей. А? Ты? Да.
Что ты хотел? Так, я остановился, то, что человек хотел меня, видимо, напугать. Не дай бог бы он это сделал, я бы его этим молотком прибил бы. Так, я остановился на том, то, что рассказывал вам про класс гражданской обороны, ну, учений. Тут у нас находятся столики, где вы должны были сидеть и читать, читать лекции гражданской обороны по поводу а-ля вот против так одевать, как не надо. Потом есть еще один шкафчик с Где может спрятать стульчиками. А где может спрятаться злого Димы? Вот, потом тут у нас еще плакаты. ГО. Советский Союз. Да, Союз Советских Социалистических. Так, и тут у нас помещение, кстати, довольно-таки интересное для осмотра. Тут у нас реклама, спецтехсбыт. Потом вот книжечки, которые я, кстати, взял парочку себе еще давно. Вот потом сверхсталь. Всякие плакаты гражданской обороны. А тут именно... Тихо, отойди. Потом памятка гражданской обороны. Вот у каждого из нас она есть. Тут как защищаться от чего-либо и паспорт. Ее тут много. Потом отойди. Да, тихо ты, я знаю. Потом тут у нас плакатики советские. Вот они. Плакатики. Можно почитать. Кто хочет, ставьте на паузу, читайте. Так, потом... Ох, ё! Ты глянь, сколько их тут. Ух, ё! Это что? Это эти плакатики всякие. Дима. Я знаю. А, может покажешь? Ну это сверхсталь. Какой-то проект, видимо, 2010 года. Так, тут у нас... Это у этого человека телефон разрядился. Тут у нас стенды гражданской обороны. То есть тут... Давайте я вам другой покажу, то что там... Вот картина. Я знаю, да. Так, тут у нас вот должны были лежать противогазы. Ну, то есть в данном случае, да, тут должны были лежать противогазы с фильтрами в разрезе и так далее. Ну, чтобы люди могли... вот еще картиночка как Да. показывалась. Ну, за что, по идее, должно было, типа, ты должен подойти, посмотреть, как выглядит противогаз и так далее. Тут ты мог почитать, что как делать, то есть камера защиты детскую, о, господи, вот в этой фигне мамочки должны были таскать детей в случае войны. Показано, как делается противовзрослый, ребенок, ИПП, пользование ИПП, как одевать противогаз на раненого человека. На учениях у нас это все будет. Потом всякие плакаты валяются, опять стенды, еще средства дезактивации радиоактивных веществ и вообще быта и так далее в случае ядерной и химической войны. Потом паспорт убежища. Я его так называю, то что тут вот такая вот махина. Вот это паспорт убежища. Ну что, это был класс гражданской обороны. А сейчас мы направляемся в еще одну комнату, которая там есть. Мы идем, получается, в медпункт. Да, медпункт. Тут какие-то очень умные люди поставили вот это. Последнее место. Дверца с надписью медпункт, медкомната. 9 кабинет, видимо, типа. И тут у нас стульчики, чтобы если ты раненый мог посидеть. Все это нету. Есть всякие упоминания гражданской обороны. Автомобильный, водный, железнодорожный и так далее. Ну, собственно. Так, потом еще вот какие-то плакатики. Плакат, который Дима чуть не уронил на самого себя же. Тут, смотрите, ребят, тут можно... А тут шкаф экстренной помощи. То есть тут лежал спирт, да. и всякие хламотаи. Маточные кровотечения. Что? Ай, понял. Ладно. Так, тут что-то звонился. Это в шкаф, видимо, был раньше. Так, ну, в принципе, про медпункты, я думаю, говорить нечего. Тут сидела, наверное, медсестра, которая в случае, если ты, пока шел в убежище, как-то пострадал, она тебе оказала бы первую медпомощь. Да и, в принципе, помощь. Кое-кто, ну, человек 700 точно влезет. Тут у нас, я точно, стой, тихо ты. Я точно не скажу, вроде я тут оборвался. Короче, тут у нас лежит много противогазов, 5 ящики. Входим. И тут у нас ящик от фильтров, сумки, которых нет еще. потом всякие остатки от всего противогазового. И баки с живительной водой. Вот они. Тут раньше была вода. А вот сейчас, если не знаю. Ну и, кстати, кто играл в Fallout первый, помните, что именно там сломалось? Водяной чип. А, кстати, блин, а вода это может быть, только она замерзшая.
Собственно, там, кажется, вода есть. Да. Замерзся только. Ладно. Тихо! Да я шутку. Футку, ты бы сейчас вообще стукнул там нас, как бы мы уже все оглохли бы тут. Так, ну и пойдемте, я вам покажу вентиляционный выход в случае опасности. То есть, по идее, главный вход я точно... Нет, я не показывал. То есть я точно не скажу, где находится главный вход в это убежище. Тут сидящие места, в случае чего мог бы посидеть ты. Всякие плакатики, наверное, отсюда. Точно не скажу. И пункт выдачи СИЗ. Тут... Ну, стоп, разлив ворона, я тут должен был. Так, ну сейчас я вам покажу, как выглядел бы выход из убежища в случае